И эти войска стали создаваться с 1649 года и существовали по 1764 год по Кирилла Разумовского. Потому что было такое государство, войско Запорожское. Да? Васильевич. Я вообще даже не спорю об этом. Так Вообще а, Было согласен. бы смешно, ну, это так чтобы ты со мной спорил, Василий, ты же ни одной книжки Нет, не так почитал. Нет, так я не понял, а в чем тут противоречие? Да вообще нету противоречия. Ну и что? Создавались войска, и вот человека писал этот сложный процесс. Представляешь, сколько он тут накопал? Согласен, согласен. Кстати, можно почитать, да, интересно. Ну, вряд ли его ее Ну и что, это Украине. вся книга, как создавалась, вот эти да, казачьи войска, вот этот полстенник? Да, как создавались, как функционировало, какие это проблемы Это вся история? Украины. Это не вся история Украины, это военная история Украины. Ну да. С 17-го? Это мы...